Я безумно вас рад приветствовать на канале Печи Горбунова. Сегодня мы находимся в самом центре нашего города, это Петроградский район. И нам очень редко попадаются такие моменты, чтобы снять такие уникальные объекты. Значит, это большая квартира, где есть спальня и кухня-гостиная, в которой мы установили два камина с потрясающей отделкой. Это уникальная топка Хайдук, которую можно использовать как открытый, так и закрытый источник огня. Она также является подовой. И сегодня первый раз мы ее растопим, чтобы посмотреть, как она горит.